крылышко. Не знаю. Скажи, что тут происходит вообще? Ничего, у меня нет. У меня ничего нет. Он на меня смотрит. Тренируется, пытается. Буся у нас не любительница крылышек. Она любит от крылышек избавляться. Да, Гаша? Таракан не приплюснут и ничего, поэтому он активный. Хвост, смотри, я сейчас тебе достанется еще придачу. Че? Кто? Так уже непонятно. Лапой отодвинула, тебе не мешай. Будь завтра ты ему эти крылышки. Лучше всего в голову, чтобы не бегал. Дрищеватый. Буся перекур. Нет. Ниже. Ниже. На спине. Погони хоть. Ну. Буся, как только я нажимаю на паузу, ты за это. Замирает? Замираешь, да. Она устала. Она гоняться. Буся, если ты себе сейчас опять целить, если можешь, я тебя прибью. Иди сюда. Теперь спасибо, не достану.
Ну, Буся. Жить где есть. Угу. Ну, сейчас Аркашу запустим. Пошла. Сработаться не будет с тобой. Останешься голодная. Он больше тараканов купаться решил. Бедный таракан, господи. Да все, она опять себе челюсть сломала.